Одна была отписка, на другую заяву взагалі не зареагировали и практически не было ответа. Я написал в областную прокуратуру, что такая ситуация и покрывая все районный прокурор, потому что мне ведомо, еще когда я встречался с Сентипалом и с Андрусем, то мы сидели, они между собой размовляли, и так я понял, что прокурор у них в кармане. А, всех слов. Штефаня. Ну вот та ситуация вышла. Значит, основная прокуратура открывает криминальную справу э, по злоуживанию посадовыми особами. Э, по, кстати, я маю тут уже обвинувачение на высновок. Они открывают криминальную справу по злоуживанию посадовыми особами. И мне, э, грубо кажучи, лапшу вешают на уши и кажут, вот мы расследуем все, этот самый, все. И вымают меня 5000 тысяч долларов. Кто за, э, значит, э, призначают, то везде справу один сличий э, с намеками я ничего не поддаюсь. Я это, признаю, а, это, э, Я не помню, просто не буду говорить, потому что там он не требовал меня. И другие сличи не требовал, не вымогал. А третий сличи, цица, и он так, мне кажется, рисуя на бумаге э, пятерку баксов и кажется, это самое, что плати, э, мы закроем криминальную справу. Потому что они резко меня вызывают, приезжая на ряд милиции э, прямо до дома, э, забирают меня с дому, хоть я районный без повестки, без ничего, а забирают в прокуратуру, тремлют там э, пил дня сразу обвинувачение, как же, иди ищи, звони кому-то адвоката ищи скоро, что все, мы тебя выдвигаем. То есть не было у меня часу, чтобы я бы знал, что они на меня начинают там проблему, я дальше раскрою, что конкретно. Я бы, конечно, хоть бы в суде подал заяву и, допустим, приостановил бы это все. И они подают обвинувачение, выставок, что Злоуживание в сети провел я сам. Значит, и криминонирует мне э, подробку документов. Это транспортных накладных, по этим придбаны были материалы. Потому что в, 2000, в конце 2006 года с Бараницкой селерадой у меня подписаны были две угоды по покращению сельского посовища. Это на территории села Баранинцы и села Долгополе. Потому что я взагалі поддерживал селераду, громаду, надавал безкоштовно транспорт для селерады, собирали мусор по селу. В принципе, стосунки налажены были с селерадой, что всегда. И мне не безразлично было, потому что мои боевики, мои працующие жители этих сел... Значить, тому я согласився э зробити э, ці всі скандальні споддерські роботи по покращенню посла пособі цих. Значить, точно ні. Це ми э, звернемося з заявою. Прозглава. Да. Сімпіпала. Прокуратура порушает по факту справу, но потом... И же... ищут именно вот по этому договору номер 2. За место, чтобы ритм, да, за, и, именно по договору 2 э, ищут это самое. Что складается э, селерада и рахувала 30% э, вартости э, работ, до початку работ. На ледяничучках э, у них проблема там э, с э, теми депутатами, чтобы это... Кажа, значит, данный акт на выполненные работы, потому что было проведено баранование, варивняние купин, оранка. И мы эти работы провели, и материалы, материально пальне и мастила, и миндобрива. Значит, вот миндобрива у меня выкрестовывает склад на протяжении трех лет Юрик, кум Андрюсе выкористовывая склад Мендобрева, он постачал мне, поэтому я свернулся до него, он мне надал накладную, так как Мендобрева в одном же складе находились, конечно, никто его не перекладывал отсюда сюда, подписали вицеповедательно материальные особы, что приняли, Юрик сдал накладной, Попадич представниками и она же за складом приняла все но Юрик э, мне сказал, что у него вытекая за рик 2006 э, великий ПДВ плюс В, поэтому э, перерахуешь кошты после року и податкову, Поэтому бухгалтер мой э, сделал в рафе 530 э, балансу э, ведмитку как э, кредитора э, поставил Юрика. Ну и они цепляются, что Петроблина пишут в акте подроблена э, Вся накладка, хотя я не материально ответственно особо, я тебе задерживаю все это самое. И цей акт до одного слова придбано. Придбано необходимые материально товары. Факт то, что точно такой акт е номер один. И там то же самое, потому что нельзя канистры, никто соляру не приносит и у мишке мендобри покупают оптовыми поставками. Поэтому одни же накладные переплетаются в одном и во втором акте. И они мне вот э, криминуют прибано. Уже там я, допустим, э, э, доказал им, что это самое, покажите, на чё, в чем накладная под, подроблена. Ничего, они, значит, цепляются за прибано, что не проплачено. Вот прибано ты не проплатил, ты выкори, выкористал пошты державные. Я говорю, да, на это и бухгалтер и все остальное. Ну, що, не платиш, будеш платити в суді. А якщо можна ще раз уточнити, ви звернулися в прокуратуру з заявою про вчинення злочину э, Сентипалом, зловживання. Андрюся Сентипалом. Так. З, э, на вашу заяву, по вашій заяві, була порушена кримінальна справа, яка закінчилася чомусь обвинуваченому весному вас. Правильно звернувся? Да. Да. Так. Так воно сталося. Значит, я вам скажу, что за свое життя я, как человек все сделал. Я посадил дерево не одно, построил дом, сына вырастил. Но прослуживший 26 роков в прикордонных войсках, мне было мало, потому что я в своей родине третий председатель колхоза. Ну так вышло, что судьба меня закинула всю Закарпатскую область. Я по национальности сам белорус, родился в Беларуси. И меня выбрали сборами, вот в 1998 году выбрали сборами КСГП «Золотая Нила». тогда был директором этого колхоза. И так началась моя сельскохозяйственная деятельность. В 2001 году я створил это предприемство ПСП «Кантри» с залучением 300 боевиков на территории Баранинской сели То били тысячи гектар земли ораной. Ну и выкрасил кредитные кошты. Кошты Рик брал, так как майно было, то паевый фонд, то, допустим, банки, они не хотели, не, ну, ну что ты, Шепелевич, хороший хлопец, ну ты давай нам конкретную заставу. Поэтому я надавал каждый рик в заставу своей властный будинок. И так раскручивал свои, все господарства. Минуточку, давали в заставу свои властный будинок, і отримує фізична особа гроші? Ні, не, на... не, не фізична. Як юридична, як безпекантри. Гарантії будинок. Ваш будинок власний, да. а гроші йшли? Шли на то цільове, то тільки то сільське господарство. Я ж платник фіксував на СГ податку, тому кошти йшли по цільовому направленню. А Не мог, так. Да. Сам банк направляв кошти тільки на матеріали, для іменно то пов'язаний зі ска господарським виробництвом. Значить, що то... э, за перспектива втратити буя на власний. Так. І е-е сісти заграти. Ну, э, крім цього, будинок Паймої просто Тетяна Іванівна мені розповідала, все то і Паймоя э, там